То есть мы о чем можем говорить? Что такое там, оператор атомной станции, раздраженный оператор атомной станции? Правильно? Он пришел, он начал нажимать какие-то кнопки. Да? У него есть власть, вот, он ей наделен, у него есть какой-то потенциал энергии. И здесь то же самое, потенциал энергии родителей. його вускопію і протестний чоловік, який пытається протестувати проти цього, Обратів на себе увагу. пам'ятаєте, де тисячі року журналісти оприлюднили інформацію, яка скомпрометувала Андрія Ющенка, сина тодішнього президента, да, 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 а, да, да, да. який неодноразово порушував правила дорожнього руху. Його на нього не реагували даї. І, і Віктор Ющенка тоді не, не досить м, гарно Колективно. відповів журналістам. Да. І так само було запитання на останній прес-конференції Віктора Януковича щодо його сина, який голосує за іншу. Інших депутатів, порушуючи при цьому конституцію, Віктор Янукович так само не досить чемно відповів журналістам, але сказав, що йому за своїх дітей не соромно. А вчора ось буквально з'явилося відео, де на підпитку син президента намагається потрапити додому, і в нього це не дуже добре виходить. Тобто, і запитання: ось у чому дехто з експертів, дехто з журналістів, громадських діячів кажуть, що ось таке відео. Де е, показані не досить добрі вчинки е, дітей відомих осіб, треба розповсюджувати, треба оприлюднювати, і таким чином вони якось будуть себе стримувати. Чи це так допоможе це? Ну я, я думаю, так да. ні странно. Я думаю, да, тому що єдиний спосіб формування общественних інститутів норм це відкритості свободи слідств масової інформації. Поэтому, когда возникает коррупция, по-английски corrupt, это затрудняет, загрязняет, делает что-то неясным. Когда это может быть? Когда нет, апреля... обратной связи. Да, да, нет обратной связи. И этот факт является не а, достоянием общественности. Поэтому, безусловно, когда эти люди будут смотреть на себя, независимо от того, депутат или не тот депутат, когда он ведет себя некорректно, то это просто сначала некорректность, а потом ты не депутат, или потом ты как-то по-другому себя ведешь. Поэтому, действительно, средства массовой информации выполняет ту институциональность, функциональную роль, если так можно сказать, да, которая формирует нормы. Вот этими прямо идеями, о которых вы говорите. Ну, борьба с коррупцией это самое. Мы про нее много говорим, но где результаты? Так mm -hmm. само и тут мы можем оприлюдно и mm -hmm. говорить про это, но что будут результаты? Mm -hmm. тут, понимаете, проблема в разных вещах. Во-первых, тут у нас есть адресное влияние, то есть мы показываем какого-то конкретного человека и, в общем, показываем его неэтичное поведение. Поэтому мы можем осуждать такого человека на любом уровне, независимо от того, депутат, ну или нет. То есть пить, в общем, нехорошо, и валяться там на улице тоже некрасиво. Независимо от того, это является соседом или депутатом. А вот с коррупцией тут другая задача, понимаете, да? Поскольку является ли это этичным или не этичным, непонятно. Мне платят маленькую зарплату, правильно? Ко мне, я врач, ко мне пришел какой-то человек, он мне принес какие-то деньги. Я преподаватель в университете, мне платят зарплату там 1800 гривен или 2500 гривен. Я на нее не могу жить, да? То есть я буду вынужден где-то что-то как-то подрабатывать, продавая вам какие-то шпаргалки, что-то делая еще еще. Вот. Я не, ее не оправдываю, безусловно. Но, вы знаете, для того, чтобы бороться с коррупцией, надо изменить кадровую политику. Принцип очень прост. Поэтому, если в государственных организациях работают фактически все те, которых не берут в коммерческие, а если кто-то туда пришел тот, который легко может устроиться по знакомству и получить при этом государственное обеспечение, то все начинается с консерватории, то есть с системы подбора персонала, которым наша компания занимается достаточно давно. Поэтому если мы будем подбирать всех подряд, в государственную службу будет вот это, будут туда приходить те люди, которые изначально сориентированы маленькую зарплату трансформировать в большую взятку. Если бы мы с вами взяли и исследовали корпоративную культуру, то мы бы это и получили. Вы что хотите сказать? Что люди идут в ГАИ по призванию? Ну, бросьте, мы это понимаем. Вот. Или попытаются обеспечить нашу с вами безопасность на дорогах это не так. То есть мотивация явно выраженная, просто об этом прямо не говорят. До тех пор, пока общество будет решать проблемы коммунистическим путем, то есть все люди одинаковые и нет у них каких-то психологических особенностей, которые. Связаны с этой работой или не связаны, да? мы будем получать вот такую проблему. Я бы еще добавила, что мне кажется, как коррупция, так и события, вот, которые мы наблюдаем, они связаны с э, э, так называемой нерефлексивностью, то есть невозможностью общества самого себя анализировать и понимать, насколько эффективно или неэффективно действуют э, члены этого общества. Поэтому у нас э, в обществе механизм, в который вот такой анализ, например, та же самая открытость, или механизм, который позволяет получать всю информацию, обратную связь, и э, Умение людей пользоваться образом. Это очень важно, потому что мы информацию Не можем хватает. предоставить, а кто с ней что будет делать, понимаете, да? То есть каждый же, вот мы смотрим новости, мы живем в одной стране, в одном городе. А интерпретация событий у всех разная. У вот, поэтому сколько людей, столько и мнений. У нас нет и канона в интерпретации этой информации. И еще один из моментов это привычка наша. Да, получать то, что нам дают скорее, чем производить то, что мы хотим. Да? И вот как раз отсутствие таких способов производства активной позиции, открытой позиции и нам так удобнее, поэтому это общий сговор, что в принципе так и дальше будет. Есть определенная, определенная форма терпимости. Понимаете, да. То есть мы не анализируем, я нахожусь в состоянии эффекта когда всегда. Щодо а, терпімості. От чому більшість чоловіків, які були так само в цьому ресторані, в Луганському, бачили, що відбувається, як Ландек лупцював цю дівчину, ніхто не вступився, і всі мовча, мовчки спостерігали за цим. Це що, це е, відсутність виховання? Чи це така українська ментальність? Моя хата з краю»? Я не думаю, що це іменно українська ментальність, Я не думаю, що це відсутність виховання. я… считаю, что это ситуация, которая связана с, в общем, ориентацией только на себя. То есть есть какие-то люди, я себя с ними не отождествляю, у меня нет страны. Знаете, вот, вот мы часто с вами говорим о противопоставлении, мы находимся в стадии формирования э, демократического общества. Так вот оно так и проявляется. Мы не общество, мы не можем образовать группу людей, которые находятся в ресторане, не можем. У нас нет правил поведения в этом ресторане, они отсутствуют. Все. Поэтому каждый сушик-агроном. Я, ходя, посещая там разные всякие, не я лично, вот как пример, да, посещая разные всякие места, я вижу, что там люди ведут себя несообразно сану. Это привычка. То есть это стандарт поведения. То есть было бы странно, если бы кто-то встал и сказал, ты чего делаешь? Как же так? Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Это был бы какой-то человек из прошлой жизни или из будущего, Понимаете? Но не из этой. В, в этой ситуации большое количество людей проявляют все как угодно. И если я посещаю такие места, я должен как-то дистанцироваться от них да, или не посещать их. Вот два варианта. Вероятно, те, которые должны были встать, они туда не ходят. Вот, с моей точки зрения, это так. Дехто пропонує носити, дозволити носити зброю, щоб у таких випадках реагувати на місце, або навіть електрошокери. Це, це варіант? Ну, так. Да. какой-то мере, конечно. Но мы с вами знаем Америку, правильно? Знаем возможности доступ э, оружия, безусловно. Тогда я буду понимать, что это не безнаказанно. Понимаете, любая пенсионерка, если я буду ее обижать, она откроет дверь и выстрелит из меня из ружья. Что часто показывают во всяких американских вестернах, фильмах и в новостях. Да? Это Но само суд туди уже. А как мы можем устроить общие принципы? Понимаете, общие принципы, что такое закон? Закон – это когда все договорились его выполнять. Мы не договорились, вы ж только что привели пример. Мы не договорились даже защищать женщину, когда на нее нападают. Мы не договорились. Ну, если с тем, что люди очень плохо, как мне представляется, в нашем обществе вообще анализируется поведение и скорее действует импульсивно, чем рефлексивно, что, э, то, есть то в этом случае я думаю, что даже наличие э, оружия, оно будет приводить к большому количеству конфликтов с, больш... с последствиями более тяжелыми, чем действительно к регулированию. Может но быть, это женский так... взгляд я считаю. Может быть, так. Вот, поэтому мне кажется, что меры, которые реально могут менять положение дел, все-таки связаны с тем, что с больше, с более высокой компетенцией людей в возможностях влиять на свою судьбу, она может быть связана с разными способами: с образованием, с обучением, с возможностью работать с интернетом, со средствами массовой информации, в, на участие в обсуждениях, в дискуссиях, в социальных событиях, в социальных институтах, ну и далее. Да, но мы же видим сами, что происходит в социальных сетях, там люди строят какое-то общество. Некую общность. Они там взаимодействуют. Мы уже понимаем, что это компенсация. Они не могут это делать на улице. Не могут это делать реально. И они вынуждены это делать в интернете, сидя у себя дома. Скрываясь под всякими там названиями, что-то там для этого дела. И таким образом активно к коммуницируют. То есть коммуникации-то явно не хватает. На уровне общественных отношений, на уровне взаимодействия между разными людьми. То есть на разных уровнях не хватает. И каким образом мы пытаемся это построить? Вот как умеем, знаете, опять-таки, не стреляйте в пианиста, он стреляет как умеет. В ситуации, когда есть формирование общества, руководителями общества могут быть пираты. Вспомним Англию, вспомним Моргана, который открыл самый большой банк, да, и стал лордом за то, что топил испанские Гангелеоны. А вот пират. Да, почему? Он самый сильный, он вождь, он концентрирует на себе людей. Но еще один из моментов, знаете, вот я бы все-таки сказал медиафакт. То есть, если мы с вами говорим о человеке, который выделяется социально, он всегда приковывает внимание. Помните известный фильм, «Телохранитель», да? когда человек, который просто пел, да? у него был телохранитель, и на него все время нападали. Почему? Он привлекает внимание, он является важной фигурой, он привлекает агрессию. Почему убили Джона Леннона? Ну, мы же об этом говорим, да. Поэтому есть какая-то группа, которая все равно является для людей, испытывающих проблемы, фетишем. Она может как бы помогать, а может мешать, и по отношению к ней могут совершаться вообще странные действия, да. Поэтому почему мы к этому привлекаем внимание? Ну, с одной стороны это позволяет нам как в социальной сети посмотреть, с другой стороны это реалити-шоу, с третьей стороны это наши конкретные люди, а с четвертой стороны мы так не можем где ну, выход для Украины, как побороть мажорство, которое сейчас живет, загалом без правил, майже? Ну, я все -таки думаю, что это все-таки. А, я, я думаю, что у Украины есть более важная задача, чем, честно, чем побороть мажорство. Я думаю, что и Украине нужно построить социальное общество, построить экономические институты, а также построить правила, по которым любой и всякий человек имеет, знаете, правила равных возможностей. У нас есть разные национальности, но есть общая мечта, да? как в Америке. У нас есть мечта. Если ли у Украины мечта? Есть ли у Украины идея? Есть ли у Украины идеал? Объясните мне. Да? Так вот, если когда будет идея, мечта и идеал, возникнут ценности, по которым я свое несогласие с тем, что я не такой, как все, могу проявлять. А у меня сейчас правил нет игры. Поэтому я читаю, как ни странно, что на стадии формирования общества выходы за нормы могут быть. Почему? А это прощупывание норм. В чем функциональная роль этого поступка? В том четком нам объяснении, что так действовать нельзя. Поэтому когда мы это поймем, когда таких поступков будет много, ну, Чарльз Дарвин, естественный отбор. Понимаете, да? Тогда мы начинаем на это обращать внимание. Что да, много. Это нехорошо. Вот мы с вами сейчас это и делаем. Прямо сейчас. Да? И вот мы как раз и говорим, что так нехорошо. Определенное количество людей будет на это обращать внимание. Кто-то будет говорить, да, и ты у меня и коситься на ремень, например. Таким образом, в результате такого общего социального обсуждения, появления таких событий на экранах, создаются мнения по поводу, что это нехорошо. После этого это мнение возникает давление на общественность и на лидеров, которые его формируют. Сами мажоры разумеют, и... что цены и... добры? Я думаю, что они чувствуют, что то, что они делают, по-человечески, наверное, где-то так неправильно. Да? Но при этом в душе, наверное, они ощущают, что это единственный для них способ вести себя каким-то образом. Я не думаю, что привлекать это… Привлекать к себе внимание. Например. Да, привлекать к себе внимание или а, стать самим собой. Да? Я думаю, что это скорее вопрос не социальный или оценки их, да? а это их внутреннее благополучие или ощущение самого себя. Дуже дякую. Я нагадаю наші гості сьогодні Петро Власов, кандидат психологічних наук інститут прикладної психології, а також Ганна Кисельова, кандидат філологічних наук, психолінгвіз, говорила про те, що таке мажорство і як з ним боротися. На все добре і хай щастить. Дісіда.